Всем привет! Мы на даче сегодня приехали посадить редиску в теплице. А у меня сегодня, посмотрите, глаз-то какой, видите, красивый глаз. Вчера была небольшая операция. Мне лазером удаляли кисту с глаза. Выросла тут такая фигня. У меня уже не первый раз вырастает. Лет, наверное, 12-13 назад у меня была такая история. Я тоже удаляла лазером. Ну и вот она у меня опять выросла. И вот такой вот у меня сейчас видочек. Глаз опухший, а глаза я все равно накрасила. Ну ничего, как говорят, до свадьбы доживет. А сейчас затоплю камин, чтобы немножко погреться дома, потому что дома холодно. На улице сейчас 17 градусов, а в доме всего 8 градусов. А вот в этой вот комнатке здесь тепло, здесь вообще прям как летом. Солнышком нагрело. Вот сейчас решили затопить камин. Вот, пойду затапливать, а потом пойду редиску в теплице сажать. Здесь темно, свет мы пока не включали. Будем топить камин. Вот он наш каминчик. Вот каминчик. Сейчас будем разжигать его. Принесла дрова. Сейчас коробок накидаю, тут у нас всякие коробки. Вот эти штуки я привозила, чтобы печку растапливать хорошо. Это тоже пригодится. Так, дрова поставим. Сейчас я, правда, попачкаюсь тут вся. Задвижку открыла. Дровишки. Так, интересно. Будет дымить или не будет? Сейчас как начнет дымить, придется все окна, двери открывать. Не умею я такими спичками пользоваться. О, загорелось. Ну, посмотрим, что у нас тут получится. Так, принесу. Маленькую банкеточку возьму, чтобы здесь сидеть. Будем смотреть на огонь. Дым вроде вытягивает. Разгорелся. Сейчас редиску пойду сажать в теплице. Еще розу надо раскрыть все. Но часто грязище ужасно. Не то, что грязь, мусора много, веток, листьев сухих. Все надо чистить. Но не все сегодня. Кое-что сегодня сделаю. Остальное все, когда приедем. Смотрите, как красиво горит.
Сейчас закрою его. И пусть горит. Чтоб не стрелял, потому что может стрелять. А я тут сидеть пока не буду. Так. Одела галоши. Джинсы заправила в носки. Чтоб клещи не забрались. Они уже сказали активировались. Активизировались. Или активировались. Красиво, да? Ладно, пошла делами заниматься. Дорогулька наш прибежала. Красотулька. Ты где был, чумазый? Чумазый. Ай, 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 вкусняшку ждешь, вкусняшку ждешь. Пойдем цветочки снимем, пойдем цветочки снимем. Пойдем, посмотри, какие тут цветочки выросли у нас. Ой, какая тут. Посмотрите, и у нас в деревне весна пришла. Посмотрите, подснежники распустились. Какая красота! Первые цветочки. Подснежники. Вот они. Красавцы. 2 пакета, остальное я туда в сарай. Идем, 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 идем. Подружку новую завел, да, себе? Лиги теперь нет. Бимушка. Смотрите, у нас еще здесь снег лежит. Вот здесь тень, и снег не тает. А тут я не заметила, как я отключила стабилизацию. И съемка у меня получилась с болтанкой. И я это только заметила дома. Извините. Он же, знаете, что ждет вкусные косточки. Сначала бы ему косточку скушать, а потом все остальное. Борис тоже штаны в носки заправил. Лыжные палки стоят у нас здесь. Надо эти палочки сменить, конечно. Вот на такие вот. Знаешь что? Знаешь, Да, на какие знаю. палочки? Вот на такие культурные Вот палочки. такие палочки культурные, они мне нет. Выпили лишнюю, старую. Она настолько старая. Я не знаю, вообще не умею, конечно, ухаживать за этой сиренью. Не, вот эти вот вон старые, а вот молодые оставить побеги. Я понимаю, когда сама посадишь кустик и знаешь, что с ним потом делать. Но когда уже вот такое... Ой, Таня, ты просто ленишься. Так, это я розочки в прошлый раз открыла. Так, здесь у меня все камушками обложено. Но я потом наведу здесь порядок. Уже пчелка летает. Проснулась. Какая пасека там у тебя? Сарай. Только осиная может быть. Осиная. Где будет? Вот, Покажи. вытащил, видишь, он выбросил. А теперь зайди сюда. Вот может даже на стульчик, если не развалится. Елки-палки. Посмотри. Аккуратнее только. Дай бог упадешь. Смотрите, гнездо осиное. С сотами. А это, может, пчелы, не осы? Это, это Осы, не да? пчелы, это осы. Я пришел, на столе лежит вот эта штука. Упала. Посмотрите, что по краям нету нигде. По периметру. Что у нас в этом сарае? Чего только нету. Значит, в сарае должно быть все. Абсолютно все. Вот тогда это будет сарай. Это А я поверху провела. По низу проводить не могу. А если ты ничего в сарае нет, это и не сарай даже вовсе. А так себе. А в сарае должно быть все. Так, скамеечка. Может быть, скамейки вытащим? Нет, не хочешь? Нет, ничего вытаскивать не будем. Вот скамейки мы сюда убираем, Не будем, я сказал. чтобы они под снегом не стояли. Вот такой у нас сарай. Чего только здесь нет.
Сегодня 10 апреля. У нас начинаются дачные работы по выращиванию редиски. Да. Сейчас здесь немножечко посадим. Да, все уже. Сади давай. Немножко накопал. Накопал, конечно, хватит 2 редка. 2 редка редиски. Посмотрим, вырастет она у нас или не вырастет. Куда она денется? Куда она у нас денется? Борь, нам нужно будет теплицу еще вот приедем вымыть. Она грязная такая. Значит, мы теплицу будем мыть перед перед посадкой. Обеззаразим ее марганцовочкой, белизной. Ты Всё. березной раньше мыл. Ну, я в этот раз буду мыть марганцовочкой. Ну ладно. Максимум задействуем эту штуку. Слышишь, да? Ага. Ты мне бархатцы раньше давай. Я их измельчу и тоже закопаю. Интересно, я как тебе дам раньше бархатцы, если они... Они мне еще вот такие вот по сантиметру. Все, я тебе сделал, поливаю, а ты садишь. Давай. Так, 10 апреля. Посмотрим, когда будем редиску кушать. Я думаю, на 1 мая. Боря, это как раз мы приедем в этот день. Ну. Нам не до редиски будет. Ты сказала кушать, Ира? Да. Ну а кушать мы что, редиску не сможем покушать? Так, Боря сказал, что 1 апреля, вернее, 1 мая мы будем кушать редиску. Боря сказал про 1 мая, не сказал какого года. Садим редис, клюква в сахаре. Клюква в сахаре. Раз. Жара 2. Жара 2. 18 дней 18 дней 3. 3. Виолетта. Виолетту садим. И остатки белого посадим. И белый. Угу. Ну, ладно. Я буду остатки белого, а ты начнешь с Виолетты. Ну, начинаем сажать редиску. 1 мая обещали, что будет урожай. Не обещали, а как получится у тебя, так и будет. Ну, сажу. Пока мы тут сеяли редиску, наш костер прогорел, надо дров подложить. Гори, гори, огонь. Трава. Костер наш. Сейчас поставлю чайничек, попьем чай. Так, водичку я набрала. А так, свет-то мы включили. Ну, конечно, включила чайник. Так, включаем чайничек. Сейчас попьем чаек. Ты долго еще будешь ходить? 6 пакетиков. Редисочку мы посадили. Посадили красавицу. Я жду Бориса чай попить, а он ходит с рейками. Что? Я жду тебя чай пить, а ты с лейками ходишь. А я насос включил. Несу лейки туда, в теплицу. Ну, помогу налить лейки. Заставляют работать. Вот. Нальешь эту, потом в те переложишь. Ай! Вот не айкой, а смотри. Попу убирай с дороги. Попа моя мешается. Леечки надо помыть тоже. Стало Потом грязно. помоешь, приедешь.
Набрали в лейке воды, чтобы потом была теплая вода. Нагреется здесь в парнике. А потом выливать будем. Елочки оставила пока, чтобы не обжигало солнышко розы. Веточки не помешают им. Да, Боря, у тебя вот здесь вот шланг пробило, видишь? Брызгает. Я все знаю, говорю. Деревья пока еще не раскрыли. Вдруг зайцы еще придут без нас. Ну, пойдем чай пить. Так, сейчас попьем чай, он вскипел. Хотя можно еще подогреть. Холодно, быстро остывает. У нас, знаете, что тут на обед сегодня? Ливерная колбаса. Сыр купили, кусочек, сюда по дороге. Зеленые огурцы, вернее, свежие огурцы. Ну и чай, конечно. Так, чай вскипел. Ух, парит. Подкладывать не будем. Можешь подложить. Не надо. Зачем? Мы здесь что, будет гореть, что ли? Нам ехать надо. Чашки большие. Вот наш обед в деревне по походному. Как ты любишь вот все это? Приятного И не аппетита. вырезай. Не вырежу, И не Борис Николаевич, вырезай. ну никак. Приятного аппетита, кушайте. Посмотрите, наша речка разлилась. На той стороне еще снег лежит, видно, да? Вот эти вот маленькие домики, такие, как сарайчики они. Это погреба. Раньше здесь постоянно жители, кто жил здесь в деревне, там картошку хранили. А там-то как разлилась. Ух ты! Ох, я забралась на бугор, посмотрите, речка наша. Вон там вообще как разлилась. Один раз вообще затапливала. Вот тот берег весь затапливал. Воде был. И к нам подходила. Ну нет, к дому не подходила, конечно, но до середины вот этого вот пустыря доходила. Летом купаемся здесь. Сегодня 10-е. Осталось совсем немножко. 1 числа выезд намечен. Ну, 1-2. В том году 2-го выехали. Ох, этот день не люблю переезда. Это какой-то кошмар. Макс с собой забирает компьютер. Даже кресло с собой забирает. Туда, в деревню. А мы так налегке. Только одежку кое-какую. То, по-моему, вся одежка у нас здесь есть для деревни. Тихо-тихо в деревне. Никого нет. Выглянула. Надо заказать дрова. На весну нам хватит, вот на осень нам не хватит. Надо заказывать. Кто-то едет. Наверное, с работы кто-то возвращается. Вот они, красавчики, цветут. Подснежники. Это надо убирать граблями. Ворона скачет. Он и снимала веток. Ну как погнуло-то укрытие. Веточки-то ведь тоже погнулись. Интересно как. Тут сломаются. Надо, наверное, убирать. Это что за такое? Бедная, это вишенку в том году посадили маленькая.
Вот это уже, ну как почки, по-моему. По-моему, набухают здесь почки. У нас в городе уже тополя почки выпустили. А здесь все по снегу. Ничего еще не снял. Сетки эти так и стоят. Деревца маленькие. Сеточка. Ну, уже зайцы не придут. Снежок зашел. Зовет меня. Тут Поехали домой. так, в Пойдем в баню баню. надо зайти. Пойдем Пойдем в в баню. Пойдем в баню, зайдем. Сколько тут прибираться надо, елки-палки. Ух. Скрываем баню. Заходи. Ой, ну да. Так, забираем вот эти полотенца, которые там висят. Это тоже забираем? Все забираем, да. Заворачиваю все в одно полотенце. И вон все, что висит, все забираем. Вот это. Конечно, все надо стирать. С того года оставили. Так. И что? Ага, грязными калошами по коврику. Ау! Надо это самое. Вычистить будет трубу. Банька, банька наша, банька. Закрываемся? Сейчас я выйду и Да закроемся. ладно, я тебя могу и закрыть. Что ты? Наша банька. Ну, она небольшая у нас. Ничего себе, 6×3. 6×3, говорит, баня наша. Что это она небольшая? Нормальная баня. Как положено. О, целый баул навязали из бани стирать. Чего? Баул целый навязали. Всё, Да. тоже надо разбираться будет. Сейчас за мыть. плечо и пойдешь. Здесь дрова лежат. Кстати, о птичках надо будет козырек прибить вот к печке сюда. Вот видишь, все закоптилось. Да, вижу я. Ты мне уже 5 лет об этом А это я говоришь. отмою. Ты 5 лет об этом мне говоришь. У нас в том году сильно коптилось, видишь? Какие-то дрова топили сюда, сильно коптило. Ну, я теперь этот купил. Сделай. Скамейка эта старая. Мы за новой модной мебелью не гоняемся. Вот эта скамейка со старой бани была. Она была, правда, облезлая такая. Я ее покрасила зеленой краской. Этот вот стол из старого дома тоже покрасила его ножки зеленой А 10 краской. раз удобнее, чем все новые. Бери. О, видите? Навязали узлов. Да. Потащила баулы в машину. Не, надо сначала пакеты положить. А то домой приедем, из машины выйдем, скажут: господи, откуда они с такими узлами идут? Так, и миску надо убрать. Не доел, и вороны все расшевыряли. Бимочка. Сладкий Боря цветочки тоже фотографирует. Подснежники откуда здесь выросли? Ты мой хороший. Ну что, обнимашки, да? Обнимашки. Обнимашки. Да. Хороший ты наш. Ну, пока, Бимка. Пошел. Ну, пока, мой хороший. До свидания. Ну все, поехали мы домой. Скоро опять приедем. Так, а Борис еще, кстати, не оделся, не переоделся. Это наш диван. Мы его потом разложим, и мы здесь спим. Потом в этом углу будет стоять рассада.
И еще один стол здесь будет. Будет и на нем рассада. Все будет в рассаде, пока ее не переселят в теплицу. Вот так вот выглядит наш этот уголок. Противоположный уголок не покажу, потому что там сложено всякие матрасы, подушки, одеяла. Вот целая гора на столе. Так, а здесь мы будем спать. Диван разложим и до самой осени. Мы в октябре уезжаем, где-то в середине октября, и все спим здесь. А здесь не жарко, здесь отопления нет. Печка только там отапливает комнату. А здесь вот этим обогревателем отапливаемся. Пылесос у меня тут пока живет. Ну, короче, эту кучу не буду показывать. Куча, самая натуральная. В следующий раз разберу. Огонек догорает. Мы домой отправляемся.